Всем здорово, с вами как всегда я Шляпный, и добро пожаловать на новенький видосик. И сегодня не один, сегодня этот хлеб будет со мной участвовать в ролике. Ладно, шутка. Конечно же, их не один, сегодня никто со мной не будет, но очень скоро выйдет ролик с каким-нибудь ютубером. Да. Но вы не забывайте подписываться, ставите лайкосики. А если на это видео набирается 5 лайков, то я записываю ролик на сервере. А мы начинаем. Я все-таки так и не рассказал, какой смысл этого ролика. Смотрите, тут у нас написано 10 секунд и комната есть. На втором этаже у нас 1 минута и комната. А на третьем этаже у нас еще 1 комната и 10 минут. Думаю, все поняли то, что это у нас ремонт за 10 секунд, 1 минуту и 10 минут. Да. Вот. И, конечно же, мы начинаем с 10 секунд. И, кстати, друзья, если на этом видео набирается 6 лайков, не 5. 5 это выйдет ролик на сервере. На гриферском, кстати, заметьте, не на Кубкрафт, а именно на гриферском сервере. Но если на этом видео, когда наберется уже 6 лайков, тогда выйдет еще одно видео, 10 секунд, 1 минута и 10 минут. Я не знаю, какое придумал, когда будет 6 лайков. Вот и первый ремонт у нас за 10 секунд. Вот, и главное, сейчас я поставлю таймер, и за 10 секунд я должен успеть поставить. Так, друзья, я уже подготовил таймер, но мы можем взять в инвентарь вещи. Да, по правилам мы можем взять вещи. Вот. Какие у нас будут вещи? Кровать, конечно же. Обязательно кровать. Верстак, печка и факел. Обязательно. Я больше не... и сундук, конечно же, как без сундука. Без сундука никак нельзя. Это, кстати, главные вещи, которые обязательно должны быть в доме. То есть без света никак. Вот эти вещи должны быть в доме. Все остальное это уже ремонт за большее качество. То есть я просто не успел за 10 секунд, как вы понимаете, это все сделать. Так, мы по правилам стоим именно в проходе. Вот. И таймер у нас сейчас пойдет. Ну что ж, готово. Я беру в руки кровать. 3, 2, 1. Поехали, быстренько. Черт. Быстренько все расставляем. Сюда вешаем факел. Давайте еще 1 сундук поставим. Все, время закончилось. Ну, как-то так, да. Такой себе, конечно, у нас ремонт получился, но в принципе неплохо. Блин, надо было факел сюда повесить. Ну ладно, ничего страшного. У нас был ремонт за 10 секунд. И теперь мы летим наверх. Теперь у нас будет ремонт за 1 минуту. Мы очищаем инвентарь. Сейчас мы делаем ремонт за 1 минуту. Да, не удивляйтесь, именно 1 минута. Я сейчас... Смотрите, друзья, что мы с вами возьмем. Ну, я думаю, можно взять фонарь, кровать, сундук. И обязательно, думаю, возьмем книжки. Возьмем вот это вот мы возьмем с вами обязательно. Это возьмем. Думаю, картину мы с вами возьмем. И думаю, мы еще с вами возьмем. Я думаю, мы все пока что возьмем, потому что у нас будет минута. За минуту можно очень много чего успеть. Темно. Темнело. Сейчас, друзья, поставим день. Это не проблема для нас. Время, день. Вот. И минута 3, 2, 1. Все, время пошло. Времени у нас много. Надо сделать что-нибудь красивое. Первое, что я хочу сделать? Я хочу сделать вот так вот это все дело. Уже время-то осталось 45 секунд. Так, я сделал вот так вот. Сюда я вешаю картину. Так вот прям отлично. Дальше мы с вами вот сюда вот повесим какой-нибудь... Нет, надо вот сюда вот повесить фонарь. Дальше у нас вот сюда... Вот тут мы ничего занимать не будем место.
Вот сюда мы поставим верстак, на него мы поставим варочную стойку. Время у нас идет. Так, дальше сюда мы ставим вот так вот сундука 2, например. Дальше вот тут у нас идут печки. Так вот печь. Время, 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд остается, 10 секунд. Так, что еще успеть ли? Что еще? Картина, вот сюда картина повесь. Вот такая. Все, время закончилось. Ну вот уже неплохо стало, неплохо. У нас вот такой вот неплохой ремонт получился. Так, и теперь мы переходим к ремонту за 10 минут. Да, у нас будет 10 минут ремонт идти. Так, друзья, 10 минут уже пошли, потому что это много времени, и я предлагаю вам переделать стенки. А что я скажу, мы переделаем стенки в кварц, и, кстати, возьмем стекла. Так, это все можно уже, думаю, убирать, потому что все нам нафиг не надо. Все это ломаем, нафиг ломаем быстрее. Время, хоть у нас и 10 минут, но это такая, что это так много. На самом деле это очень мало. Вот мы это быстренько все убираем, потому что время у нас поджимает. Тут немножко разрушил уже другой дом, ну ничего страшного. Блин, но время. Кстати, на вот эту дорожную часть летать, как сделать, так как это считается как комната в квартире, то есть, ну вы поняли. То есть не нас главное внутри сделать. У нас уже 1 минута прошла. Ё-моё, время летит. Табличку ломать мы не будем, потому что табличка остается у нас. Так, мы быстренько все ломаем, а время поджимает время. Так, мы сделаем все из кварца. Вот, так, ломаем. Так, это все я потом уже заделаю. Это, чтобы вы знали, не обязательно все заделать. Главное сделать уже полноценную квартиру. Так, что мы начинаем строить? Как я хочу делать? Как я хочу взять вот это. Мне не надо, мне нужно вот. Нет, я скорее всего, я все-таки возьму вот из гладкого, все буду делать. Да ё-моё, почему ступени не взяли? Ну как всегда, 2 минуты. Торопимся. Вы кажется, что это очень... В плане 2 минуты уже прошло. Осталось 8 минут. Вы скажете, ой, это слишком много, это чё? Много. Нет, это мало. Так кажется, что у нас много. Возьмем. Ладно, вот эту дверь мы берем с вами. Колонну берем. Обязательно так берем колонну, все убираем. Что нам еще надо? Давай быстрее думай. Вот, нет, это нам не надо. Нам надо вот это вот так. Все, быстренько заходим в комнату, быстренько простраиваем. Так. Время идет. Тут у нас будет проход уже сам. Вот тут я прилагаю окно сделать. Вот такое вот. Вот тут у нас будет пыль. Ё-моё, почему я фейлю, как всегда, когда время поджимаю, я фейлить начинаю. Так, друзья. Вот так вот мы все заделываем. Это бы все. Почему тут идет вот такой кварц? Так, ё-моё. Время идет. Хотя что тороплюсь, знаешь? 10 минут. Еще 7 минут осталось. Но это мы уже как-то поторапливаемся уж очень быстро. Я скажу вам так. Во-первых, обязательно вот такая дверь у нас должна висеть. А где табличка, кстати, моя? Ну, я случайно табличку сломал. Ну ладно, это я уже потом повешу. Так, это все заделываем. Потом доской заделываю это все дело. Так, что касаемо окон, мы их сделаем чутка попозже. Сначала хочу сделать стенки. Когда уже доделаю стенки, друзья, я доделаю окна. Так, мы быстренько ставим все блоки. Вот, вот сюда. Быстренько ставим. Блин, мало времени. Все отлично, мы вроде бы сделали. Стенки переделали. Ну, половину времени потратили на эти стенки. Ё-моё. Так, пол бы переделать не будем, потому что пол и так остается. Вот. Что мы делаем? Смотрите, что мы берем. Мы берем колонны. Смотрите, что мы делаем. Во-первых, у нас вот тут вот будет окно. Оно будет у нас вот такого вот размера. И вот тут у нас будут стоять вот такие вот кварцевые штучки.
Вот так вот. И напротив окна у нас тоже вот такое же будет. То есть вот так вот, как подоконник такой будет. Вот это вот у нас ступеньки. С другой стороны были летим быстренько доделываем. Черт, мне что-то не так. Короче, смотри, что хочу сделать. Я хочу делать вот такие вот колоды поставить. Вот так вот. Вот. И дальше, смотрите, сюда мы ставим с вами кровать. Кровать думаю. Он крас тогда сюда не подойдет. Кровать сюда белая, я думал бы поставить кровать. Ну, мы поставим сюда, да, белую кровать, потому что красный не подойдет сюда. Вот. Дальше мы ставим сюда факел обязательно. Вешаем нет, не вот сюда. Вот сюда мы вешаем с вами факел. Дальше, смотрите, мы делаем типа такой тумбочки. Знаете, вот смотрите. Мы все, в принципе, уже выбрасываем из инвентаря. Черт, я не то беру. Вот это нам очень нужно. Это у нас будет как тумбочка такая. Вот сюда вот раз и два сундук. Думаю, нам больше уже не понадобится. Вот. Друзья, я знаю, что сделаю. Я наверху вместо колонн так вот сделаю из вот этих вот из вот этих вот блоков. Да, знаете, вот будет красиво, думаю. Так вот сделаем еще из резного кварца. Вот так вот блоки мы с вами, друзья, сделаем. Вот, думаю, вот так вот. Нет, это ужасно будет смотреться. Я предлагаю, смотрите, как сделать. Вот тут вот бы оставить все-таки колонну. Вот эту колонну мы оставим с вами. А вот тут вот мы вот так вот заделаем. Вот так вот, такая вот красота у нас будет. Так мы все убираем. С вами так, у нас остается вот немножко времени. 3 минуты. 4 минуты остается. 4 минуты. Так, в принципе, время есть, но все-таки как-то я бы тормозил. Во-первых, у нас обязательно будет стол. Да, все-таки это такой дорогой ремонт. Вот тут у нас будут стоять печки вот с этой стороны. Сейчас мы их возьмем. Печки и верстак там надо взять. Во-первых, обязательно книги. Вот без книг никак. Так, это уже давно надо. Вот я уже некоторые вещи беру. Знаете, вот когда мало времени остается. Вот такое вот дело. Вот сюда мы ставим с вами печечки. Тогда далеко вот эти вот блоки нужны. Вот сюда бы лучше с вами книжки повесим. Вот так вот. Тут у нас книжки будут висеть. Вот так вот. И вот тут книжки вот так вот закончатся. Вот. Так у нас книжки вот тут вот закончатся. Тут у нас печки пойдут. Дальше что у нас идет дальше? У нас вот тут пойдет вот такой вот столик. Для того, чтобы на нем можно было там ё-моё, все начал ломать. Вот для торба за 3 минуты. 3 минуты. Надо. У меня же есть эти плиты. Я уже все вот путаю, все начинаю. Не то. Я уже все, да, вот, понимаете, такого у меня чувство, когда уже другие вещи уже не понимаю, когда остается уже на уже 2,5 минуты, вот. В принципе, я все должен успеть. Но в принципе ничего не должен успеть. Так, даже смотрите, что мы делаем. Мы верстак сейчас установим. Во-первых, все убираем из нашего инвентаря, лишние ресы. Холодильник, да, холодильник обязательно надо сделать, согласитесь, потому что, думаю, без холодильника как-то это уже будет не за 10 минут, а то будет так, пипец, как быстро время пролетело. Вот, и кнопка, вот тут где-то кнопочка, давай, не подводи меня, Майнкрафт, не подведи меня, Майнкрафт. Остается 2 минуты остается, черт, я не то беру. Так, сюда быстренько устанавливаю холодильник. Черт, я начинаю уже фейлить. Так, сюда вот этот вот блок. Уже пофигу, то, что окно перекрываем, ничего страшного. Так, вот сюда мы вот так вот... Да не то открываю. Вот так вот дверку мы ставим. Вот, дальше вот сюда вот подлетаем, сюда вот так вот устанавливаем кнопочку. Наверх еще люк, надо люк взять было. Надо было взять люк. Люк. Так, давайте быстренько берем люк. 1,5 минуты. Ну, в принципе, мы успеваем, но что-то я как-то не очень уверен, что мы успеем. Вот такой у нас холодильник получится. Нет, все-таки люк не видно, все-таки это ладно. Будет очень много места занимать. Так, я хотела еще свечки взять, свечки. Свечки бы возьмем, думаю, обычно. В принципе, мы, правда, идеально успеваем. У нас осталось меньше минуты.
свечки вот сюда мы ставим. Надо их поджечь свечки. Все, свечки мы подожгли. Дальше что надо было взять? Надо было взять котел, надо взять зельеварку. Зельеварка. Немножко остается времени. У нас очень мало времени остается. Очень мало времени. Где зельеварка, где зельеварка, где зельеварка. А вот это мне еще надо было дело. Так котел тогда мне он не нужен, для меня просто места не будет. Например, 20 секунд. Черт. Зельеварку вот сюда мы ставим. То есть у нас, в принципе, вот там есть как-нибудь какой-нибудь. Ладно, уже пофиг, ничего страшного. Вот сюда мы ставим с вами наковальню. Зельеварку. Нет, у нас для трудиката. Для это ставится. Все, время закончилось. Ну, блин, ну я не успел. Ну, это все-таки уже как-то, знаете, это уже будет заморочить, если я не повешу фонарь, потому что я хотел повесить. Блин, ну котел. Ну давайте так. Ну, согласись, я очень нервничал. И все-таки вот не поставить котел, но тут идеально для него место. Вот, поэтому это уже как-то уже будет заморочить, если я реально просто не поставлю. Вот, тем более все. Я сделал все, что хотел. Ну, такой у нас уже, кстати, вот хороший. То есть, вот, заходим. У нас вот так вот в колоннах кроватку, на которую, блин, фонарь не туда поставил. То есть у нас, вот смотрите, вот такой вот у нас кроватка, на которую мы можем забраться, тут полежать, поспать. Сундучки у нас, тут всякие книжки можно почитать, ну и выйти, ну, тут у нас поесть можно. Ну, в принципе, хороший такой ремонт у нас получилось. Вот, друзья, я думаю, нам уже надо заканчивать это видео. Друзья, сегодня мы с вами сделали ремонт за 10 секунд. Ремонт за 1 минуту. Ой, это что такое? О, смотрите. Джунг. Что случилось на экране? Вот. Ладно, друзья, сегодня мы сделали ремонт за 10 секунд, за 1 минуту и за 10 минут. Пишите в комментариях, какой ремонт вам больше всего понравился. Вы не забывайте подписываться и ставить лайки. С вами был, как всегда, Шляпа. Всем удачи, всем спасибо, всем пока, друзья.